Всем привет! Сегодня я хотел бы рассказать в небольшом видео про одно интересное растение. Называется оно якорцы стелющиеся. Но перед тем, как рассказать про это растение, хотел бы вам показать, насколько оно у нас распространено. Вот здесь оно у нас. Вот. Желтыми цветочками. Вот растет вдоль дорожки. Пожалуйста. Здесь целые кусты. Сейчас пойдем в более тихое место, а по дороге я покажу, насколько оно распространено. Вот, пожалуйста. И даже здесь, возле железнодорожных путей, мы видим большое количество якорцов. Вот они. Видим, все это якорцы. Вот, пожалуйста, целый ковер из якорцов. Полно, что с этой стороны. Ну а теперь, как я обещал, немножечко расскажу про это растение. Чем оно вызвало интерес у меня. Значит, якорцы. Вот такие вот у него цветочки. Вот такие вот листики. То есть маленькие листики. Растет зачастую совместно с парышом. Вот, тоже сорным растением съедобным. Значит, чем оно интересно? Ну, в медицине оно применяется для изготовления препаратов, повышающих количество тестостерона у мужчин. То есть борется с мужскими разными недугами. А с точки зрения туриста у этого растения есть вот такие вот неприятные моменты. Видим, вот они. Вот. Вот я сейчас один сорву. Вот такая вот штука неприятная. Колючка. Сейчас как колючка еще зеленая. Через время она высохнет и развалится на 4 отдельные части. И каждая из этих частей будет колоться.
То есть для пешего туриста, если вы, например, решили присесть, немножечко отдохнуть, кинули рюкзак, сели возле него, можете повредить себе мягкие места. Опять же, сели мимо этого растения и решили подняться, опираемся рукой на землю, и вот уже у вас пробитая рука. В походе это не всегда здорово, то есть может рана нагнаиваться после этого, и ничего хорошего от этого не будет. Вот об этих колючках я говорил. Вот такая вот ерунда. И здесь ее очень много. Впивается в ноги только так. Но второй момент, то есть туристы, с этим я не видел, чтобы сильно сталкивались, жаловались. Но второй момент — это велосипедисты. То есть если вы велотурист, либо просто велосипедист, который любит кататься где-нибудь на природе, то здесь есть вероятность пробить себе колеса. То есть неоднократно мне уже знакомые жаловались, когда выезжали за город. Не могли понять, почему колеса спускают, что там такое, а потом выяснили, что пробиваются колеса именно вот такими вот колючками. Поэтому следует обращать внимание, где растет такое растение, и стараться не кататься по зеленой части. То есть если есть какая-нибудь тропинка, катайтесь по ней. Ну, в принципе, все, что хотел рассказать про это растение. Да, оно любит твердые почвы, оно стойкое, как и спарыш, к вытаптыванию. То есть топчитесь по нему, оно все равно будет расти. Но так будьте просто всегда внимательны, находясь за пределами цивилизации. А на сегодня все. Если есть вопросы, задавайте их в комментариях по данному видео. А я со всеми прощаюсь. Пока-пока.